во-первых, сегодня мы отмечаем 15-летие партии пенсионеров Украины это со дня основания и во-вторых, хочу поздравить всех одесситов с великолепным праздником день рождения нашей любимой Одессы мамы 220 лет вот. мы приготовили очень замечательный праздник для наших пенсионеров, членов партии и для всех одесситов я надеюсь, вам всем понравится также в дальнейшем мы будем проводить такие же мероприятия, многочисленным праздникам и так далее. Еще раз поздравляю всех одесситов с этим великолепным праздником. Всего самого хорошего, процветания нашему любимому городу и мира в каждой семье. Нет, до 15-летия было раньше, но мы, да, мы решили совместить эти два праздника. С каким настроением сегодня С великолепным, с отличным настроением. Такое впечатление, как будто день рождения у меня. Я горжусь, что я одессит. Меня переполняют эмоции.